Привет, я Влад Шер. Стихи Есенина о любви. Я помню, любимая, помню. Я помню, любимая, помню сияние твоих волос. Нерадостно и нелегко мне покинуть тебя привелось. Я помню осенние ночи, березовый шорох теней. Пусть дни тогда были короче, луна нам светила длинней. Я помню, ты мне говорила, пройдут голубые года, и ты позабудешь, мой милый, с другою меня навсегда. Сегодня цветущая липа напомнила чувством опять, как нежно тогда я сыпал цветы на кудрявую прядь. И сердце, остыть не готовясь, и грустно другую любя, как будто любимую повесть с другой вспоминает тебя. 1925 год. Заметался пожар голубой, заметался пожар голубой, позабылись родимые дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить. Был я весь, как запущенный сад, был на женщин из зелья падкий. Разонравилось пить и плясать, и терять свою жизнь без оглядки. Мне бы только смотреть на тебя, видеть глаз златокарии омут. Мне бы только смотреть на тебя, видеть глаз златокарии омут, и чтоб прошлое, не любя, ты уйти не смогла к другому. Поступь нежная, легкий стан, и если б знала ты сердцем упорным, как умеет любить хулиган, как умеет он быть покорным. Я б навеки забыл кабаки, и стихи бы писать забросил, только б тонко касаться руки и волос твоих цветом в осень. Я б навеки пошел за тобой, хоть свои, хоть в чужие дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить. Письмо к женщине. Это было. Дикий шум назрел, знающий работу. А нет. Письмо к женщине. Вы помните, вы все, конечно, помните, как я стоял, приблизившись к стене, взволнованно ходили вы по комнате и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас замучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше вниз. Любимая, меня вы не любили, не знали вы, что в сонмище людском я был как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном бурей бытий, с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Лицом к лицу лица не увидать, большое видится на расстоянии, куда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии. Земля — корабль, но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой в прямую гущу, бурь и вьюг ее направит величаво. Но кто ж из нас на палубе большой не падал, не блевал и не ругался? Их мало с опытной душой, кто крепким в качке оставался. Тогда и я под дикий шум, но зрело знающий работу, спустился в корабельный трюм, чтоб не смотреть людскую рвоту. Тот трюм был русским кабаком, и я склонился над стаканом, чтоб не страдая ни о ком, себя сгубить в угаре пьяном. Любимая, я мучил вас, у вас была тоска в глазах усталых, что я пред вами на показ себя растрачивал в скандалах. Но вы не знали, что в сплошном дыму, в развороченном буре и быти, с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Теперь года прошли, я в возрасте ином, и чувствую, и мыслю по-иному, и говорю за праздничным вином, хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств, я вспомнил вашу грустную усталость, и вот теперь я сообщить вам чусь, каков я был и что со мной осталось. Любимая, сказать приятно мне, я избежал падения скруче, теперь в советской стороне я самый яростный попутчик. Я стал не тем, кем был тогда, не мучил бы я вас, как это было раньше. За знамя вольности и светлого труда готов идти хоть до Ла-Манша. Простите мне, я знаю, вы не та, живете вы с серьезным, умным мужем, что не нужна вам наша маята, и сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда, под кущей обновленной сени, с приветствием вас помнящий всегда, знакомый ваш Сергей Есенин.
Мне грустно на тебя смотреть, мне грустно на тебя смотреть. Какая боль, какая жалость, знать только ивовая медь. Нам в сентябре с тобой осталось. Чужие губы разнесли твое тепло и трепет тело, как будто дождик моросит с души немного омертвелой. Ну что ж, я не боюсь его, иная радость мне открылась, ведь не осталось ничего, как только желтый тлен и сырость. Ведь и себя я не сберег для тихой жизни, для улыбок. Так мало пройдено дорог, так много сделано ошибок. Смешная жизнь, смешной разлад, так было и так будет после, как кладбище усеян сад в берез из глоданной кости. Вот так же отцветом и мы отшумим, как гости сада, коль нет цветов среди зимы, так и грустить о них не надо. Плачет метель, как цыганская скрипка. Плачет метель, как цыганская скрипка. Милая девушка, злая улыбка. И я не робею от синего взгляда. Много мне нужно и много не надо. Так мы далеки и так не схожи. Ты молодая, а я все прожил. Юношам счастье, а мне лишь память снежную. Ночью в лихую заметь. Я не заласкан, буря мне скрипка. Сердце метелит твоя улыбка. Дорогая, сядем рядом. Дорогая, сядем рядом. Поглядим в глаза друг другу. Я хочу под кротким взглядом слушать чувственную вьюгу. Это золото осеннее. Это прядь волос белесых. Все явилось, как спасение. Беспокойного повесы. Я давно мой край оставил, где цветут луга и чаще, а в городской и горькой славе я хотел прожить пропащим. Я хотел, чтоб сердце глуше вспоминало сад и лето, где под музыку лягушек я растил себя поэтом. Там теперь такая ж осень, клен и липы в окна комнат, ветки лампами забросив, ищут тех, которых помнят. Их давно уж нет на свете, месяц на простом погосте. На крестах лучами метит, что и мы придем к ним в гости. Что и мы, отжив тревоги, перейдем под эти кущи. Все волнистые дороги только радость льют живущим. Дорогая, сядь же рядом, поглядим глаза друг к другу. Я хочу под кротким взглядом слушать чувственную вьюгу. 1923. Шагане, ты моя Шагане, Шагане, ты моя Шагане, потому что я с севера, что ли, я готов рассказать тебе поле про волнистую рожь при луне. Шагане, ты моя Шагане, потому что я с севера, что ли, что луна там огромней в 100 раз, как бы ни был красив Шираз, он не лучше рязанской раздолей, потому что я с севера, что ли. Я готов рассказать тебе поле, эти волосы взял я у ржи, если хочешь, на палец вяжи. Я нисколько не чувствую боли, я готов рассказать тебе поле про волнистую рожь при луне, по кудрям ты моим догадайся. Дорогая, шути, улыбайся, не буди только память во мне про волнистую рожь при луне. Шагане, ты моя Шагане, там на севере девушка тоже, на тебя она страшно похожа, может, думает обо мне. Шагане, ты моя Шагане. До свидания, друг мой, до свидания. До свидания, друг мой, до свидания. Милый мой, ты у меня в груди. Предназначенное расставание обещает встречу впереди. До свидания, друг мой, без руки, без слова. Не грусти и не печаль бровей. В этой жизни умирать не ново, но и жить, конечно, не новей. Видно, так заведено навеки. Видно, так заведено навеки, к 30 годам перебьясь. Видно, так заведено навеки, к 30 годам перебесясь. Видно, так заведено навеки, к 30 годам перебесясь, все сильней прожженные калеки, жизнью мы удерживаем связь. Милая, мне скоро стукнет 30, и земля милей мне с каждым днем. Оттого и сердцу стало сниться, что горю я розовым огнем.
Коль горит, так уж горит, сгорая, и недаром в липовую цветь вынул я кольцо у попугая, знак того, что вместе нам сгореть. То кольцо надела мне цыганка, сняв с руки, я дал его тебе. И теперь, когда грустит шарманка, не могу не думать, не робеть. В голове болотной бродит омыт, и на сердце изморозь и мгла. Может быть, кому-нибудь другому ты его со смехом отдала. Может быть, целуясь до рассвета, он тебя расспрашивает сам, как смешного, глупого поэта привела ты к чувству, к чувственным стихам. Ну и что ж, пройдет и эта рана, только горько видеть жизни край. В первый раз такого хулигана обманул проклятый попугай. Руки милой, руки милой, пара лебедей. Руки милой, пара лебедей, в золоте волос моих ныряют. Все на этом свете из людей, песнь любви поют и повторяют. Пел и я когда-то далеко, и теперь пою про то же снова, потому и дышит глубоко нежностью пропитанное слово. Если душу вылюбить до дна, сердце станет глыбой золотою, только тегеранская луна не согреет песни теплотою. Я не знаю, как мне жизнь прожить, догореть ли в ласках милой шаги, или под старость трепетно тужить о прошедшей песенной отваге. У всего своя походка есть, что приятно уху, что для глаза, если перс слагает плохо песнь, значит, он вовек не из Шираза. Про меня же и за эти песни говорите так среди людей. Он бы пел нежнее и чудесней, да сгубила пара лебедей. Не гляди на меня с упреком, не гляди на меня с упреком, я презрение к тебе не таю, но люблю я твой взор с поволкой и лукавость, и лукавую кротость твою. И лукавую кротость твою. Да ты кажешься мне распростертой, и, пожалуй, увидеть я рад, как лиса, притворившись мертвой, ловит воронов и воронят. Ну и что же, лови, я не струшу, только как бы твой пыл не погас. На мою охладевшую душу натыкались такие не раз. Не тебя я люблю, дорогая, ты лишь отзвук, лишь только тень. Мне в лице твоем снится другая, у которой глаза голубень. Пусть она и не выглядит кроткой, и, пожалуй, на вид холодна, но она величавой походкой всколохнула мне душу до дна. Вот такую едва ли оттуманишь, и не хочешь пойти, да пойдешь. Ну а ты даже в сердце не вранишь напоенную ласковую ложь. Но и все же, тебя презирая, я смущенно откроюсь навек, если б не было ада и рая, их бы выдумал сам человек. А за окном протяжный ветер рыдает, как будто чуя близость похорон.